Сегодня у нас 16 июля 2023 год. Мы встречаем гостей. Сегодня у нас справляется день деревни. Это полит Сергей приехал. Виталий, знакомая тема, да? Бегать. Нас тоже. Вот один только там сидит, без бороды. Да это мамонтов кишатёк. А, мамонтов. А тут вот посмотрите. Ну, мамонтов. Может, тебе свидание будет особенно. Потом подойдете сюда. Потом. Боже, всем благословение. Ну что, пойдем же. На молитву, да? Да. Вот из Ливана. Да, я вам не сказал. Праздником. Чистому образу твоего поклоняемся, Боже, и просящий прощения при грешении наших, Христе Боже.
Волі поблаговолілося плоді світ на крест, ізбавши, як создався від роботи вражу тим благодатством. Клієнки радості сповнилися і со спасть наш пришелець спасти мир. Милосердие, сущий источник, милость подобенок Богородиц, призерно любит согрешившие, и веко призна силу твою, натяну уповающий род все прием, я как некогда говорил, бесплодных хочет прийти Господу, помолимся, Господи, помилуй. Послевую твою, с высоты святого жилища твоего, ты укрепили предлежащую службу твою, да не осужденно предстану страшному престолу твоему, и бескровное священное действие свыше, як у твоей силы и славы, слабее ставить простите, прошедшим на свободе, даже слово не разделаем, я же во умею помышлений и сам нам прости, як у тварки человека. Простите меня, отцы, братья и сестры, благодарите своим Богу, простите, помилуйте. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся, преподем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся, преподем самому Христу Цареве Богу нашему. Боже, именем Ты, спаси меня и силой Твоей, суди меня. Боже, услышь молитву мою, внемли словам уст моих, ибо чужие восстали на меня и сильно ищут души моей. Они не имеют Бога пред собою. Вот Бог помощник мой, Господь подкрепляет душу мою. Он воздаст за зло врага моим, истиною Твоей истреби. Я усердно принесу Тебе жертву, прославлю имя Твое, Господи, во благо, ибо Ты избавил меня от всех бед и на врагов моих смотрела око мое. Услышь, Боже, молитву мою, и не скрывайся от моления моего. Внемли мне, услышь меня, я стенаю в горести моей. И смущаюсь от голоса врага, от притеснения нечестивого, ибо они возводят на меня беззаконие и в ней враждуют против меня. Сердце мое трепещет во мне, смертные ужасы напали на меня. Страх и трепет нашел на меня, и ужас объял меня. И я сказал, кто дал бы мне крылья, как у голубя, я улетел бы, успокоился бы, далеко удалился бы, оставался бы в пустыне, поспешил бы укрыться от вихря, от бури. Раскрой, Господи, раздели языки, ибо я вижу на себе распри в городе. Днем и ночью ходят они кругом под стенами его, злодеяния везде посреди его пазла, обманы коварства не сходят с улиц его, ибо не враг поносит меня, это перенес бы, ни ненавистник мой величается надо мной от него, я укрылся бы. Но ты, который был для меня тоже, что я, друг мой, близкий мой, с которым мы разделяли искренние беседы и ходили вместе в Дом Божий, да найдет на них смерть, да сойдут они живыми в ад, ибо злодейство в жилищах их посреди их. Я же воззову к Богу, Господь спасет меня. Вечером и утром, и в полдень буду умолять и вопиять, и Он услышит голос мой. Избавит меня душу мою от восстающих на меня, ибо их много у меня. Услышит Бог и смирит их ответы живущий, потому что нет ни перемены, они не боятся Бога. Просверли руки свои на тех, которые с ними нарушили союз свой. Уста их мягче масла, в сердце их вражда. Слова их нежнее еле, но несуть обнаженные мечи. Возложи на Господа заботы твои, и Он поддержит тебя. Никогда не даст Он поколебаться праведнику. Ты, Боже, не изведешь их в рог погибели. Кровожадные коварные не доживут и до половины дней своих. А я на Тебя, Господи, уповаю. Живущий под кровом Всевышнего, под тенью всемогущего покоится, говорит Господу, прибежище мое, защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы, перьями своими осенит тебя, и под крыльями будешь безопасен. Щит и ограждение истина его, но боишься ужаса ночей, стрелы летящие днем,
Я заходящий во мраке, зараза опустошающий полдень. Падут подле тебя тысячи, 10 000 одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь очами твоими и видеть вас вместе нечестивым, ибо ты сказал: Господь, упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим. Не приключится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему, ибо ангелам своим заповедует о тебе охранять тебя на всех путях твоих. На руках понесут тебя, да не приткнешься камень ногой твоею. На спиде Василиска наступишь, попирать будешь в два и дракона. За то, что он возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое. Вас зовет ко мне, услыши его, с ним я в скорби. Избавлю его и прославлю его, долготой не насыщу его, и явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. С обезначального слова Отцу и Духу, и Девы, родшееся на спасение наше. Воспоим верни, поклонимся, яко благоволи плотью. Взыти на крест и смерть претерпети, и воскресите умершие славным воскресением своим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, первопрестольника преемниче, столпе православия истины поборниче, новый исповедаче, святителю Филиппе, положивый душу за пасту твою, тем же яко имея дерзновение ко Христу, моли за Отечество наше, за граждан и за люди, чтущие достойно святую память твою, и ныне пресны во веки веков. Аминь. Яко не ибо мы дерзновение за премногие грехи наши, ты же тебе родшегося моли, Богородица Дева, много поможет моление матерни ко благосердию владыки. Не презри грешных мольбы, все чисто ко милости есть, спаси моги, и же страдать я нас изволивай. Скоро да предварят на щедроты твои, Господи, яко в нищахом взяло. Помози нам, Боже, спаси наш, славу ради имени Твоего, Господи, избави нас, и очисти грехи наши имени ради Твоего. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святые посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесе, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне пресно и во веки веков. Аминь. Православие наставника истины, провозвестника, златоустого ревнителя, российского светильника, Филиппа Премудрого восхвалим. Пищу в славе своих разумно чада твоя питающая, твоего языком хваление паяше, устнами же пение вещаше, яко таинник Божия благодати. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, и же на всякое время, на всякий час, на небеси, на земле поклоняем их славами Христе Божие, долго терпеливе, много милости и много благоутробнее, и же праведная, любая, грешная, милая, и же связывай ко спасению обещания ради будущих благ. Сам Господи, прими наши в часе молитвы, и исправи жизнь нашим заповедям Твоим, души наши освети. Телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всяких скорби, зол и болезней. Огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением и соблюдаем и наставляем,
достигнем соединения веры в разум неприступной Твоей славой, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресная во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без исцеления Богослова родшую, сущую Богородицу Тебя величая, именем Господним Преосвященнейшим Владыка благослови. Благословен всегда говорит Владыки нашего Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Боже Господи, силы все Твои, Содетелю, и же за милосердие беспрекладной милости Твоей, единородного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, ниспослав на спасение рода нашего, и честны был крестом род Христа, грех наших растерзавый, и победил тем начало и власти тьмы. Сам Владыка человеколюбчие, прими нас грешные, благодарственные все молебные молитвы, и избавь нас от всякого всегубительного и мрачного прегрешения, и всех от злобы и нас ищущих видимых и невидимых враг. Пригласи страху Твоему в плоти наша, не уклонись от грех наших словеса и помышления лукавствия, но любовью Твоей уязви души наша, как Тебе всегда взирающие, и же Тебе светом наставляемый, Тебе неприступного пресносущного зрящий светом, непрестанно Тебе исповедание и благодарение высылаем, изначальному Отцу с единородным Сыном, и благим же творящим Твоим Духом, ныне присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся, таку да просветится свет Твой пред человеки, яко да видит добрые дела Твоя, и прославит Отца нашего, и же есть на небесе, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Что Господин Кирилл Кирилл Кирилл, мило Ты исполай, чудесно Ты исполай, чудесно. Благослови, Владыку. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Благородицу и Преснодеву Марию со всеми святыми помянувшими.
поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу ныне присно и во веки веков. Нашу Богородицу
Блаженни кровь.